Машиндер, Машиндер, да, смотри машин, смотрите камеру, ты чудо в педях, ты очень уникальная кошечка, И знаешь это? Красотка ты такая, мы тебя все очень любим за твою уникальность, ты особенная, ты королева кошек, знаешь почему? Потому что ты произошла не от Адама и Евы кошек тысячу лет назад. А ты произошла от Адама и Евы кошек 30 лет назад. Представляешь? Какое чудо ты. На земле Израиля, в Иерусалиме, ради вас твоя порода. уникальное создание. Ну вот ты меня открылся. Красотка ты такая. Красотка. Вот это она метит, без... вот это вот кошка, вот Фелис -сибика, природе. Вот так вот они метят безопасную территорию для себя. Там кусты, камни. Везде, где они обитают, они метят что-то безопасное. Всю территорию. вот она метит. штучку. вот она. То есть это все ее. Вот когда вот, ну, когда трется, у них железы, вот эти вот феромоны. На щеках, на носу. И они вот это вот трутся. Метят, метят что-то безопасно. Вот она комфортабельно себя чувствует. Играется. Мне кажется, что она Маневры, маневры, это вот Фелис и Вика, эти кошки очень энергичные, Они... им надо двигаться много Они очень хорошо сжигают энергию Да, моя девочка? Ты красотка Сейчас она такая возбужденная, лучше сейчас не трогать Может вот, может сорокнуть спокойно Спокойно может, в таком состоянии, но это она одна такая, естественно, спокойная у нее этот ген больше, больше выражен. У дочки ее, она полностью домашняя. Муж арбузик тоже где? Арбуз ты где? Где арбузик? Вот он. Такой красавец. Кананин. Арбуз. Ты такой, вот он ласковый. Он не такой, как она вообще. Тоже кананин. Но совсем другой. Спокойненький. Вот Люсь. Она буква М. Она уже даже с, с элементами иврита М. Да маленький, Красавчик. Что-то в базик. Боже порттся. А любит, когда ему это вот лапки массируют. Мне людочка рассказала. Что люди на дочке вот так приручила хорошо, когда он был маленькая, она вот так ножки массажировала. Может, вот, вот он меня сейчас облизал, Ему это нравится. Он любит такие массажи. Зубы Но я так никогда не облизывал. Что он любит, когда мы так немножко, ему так молчим. это ему, детство это напоминает. В этом детстве приучали. Чтобы он не был диким, как его партнерша. какие глаза янтарные. Вот сейчас золотой стандарт породы зеленый, но желтые такие янтарные тоже допускаются. Но он красивый все равно, красавец. Красавец. Любит, любит, когда ему. Он любит массаж нужен. любит вот не облизывать. Да, маленький.